yeah <laughs> Почтенный люд, вопросы у нас на Верховный суд. Кто скажет нам, что рыцари не в моде, что рыцарские и времена ушли. И что, как говорят в народе, у рыцаря нет сердца и души. Сегодня все мы вам докажем, что рыцари нужны всегда, еще их мастерство покажем, что сохранились на века. Клянемся рыцарями быть, слова почтенно говорить. И дам прекрасным защищать свою отчизну прославлять. если тебя влечет такое увлечение добро не приведет легко прослыть героем трудней героем быть и звание такое делами заслужить В большой разнице близок финал. И мы приглашаем оригинал. Впервые на школьной площадке Рыцари без страха и упрека Плугарш Игорь и Гладилин Дмитрий.